На природе хорошо, а в лесу еще лучше. Измайловский парк, ёпта. Моя любимая песня, одна из моих любимых песен. Одинокая ветка сирень. Ребят, ну не смейтесь. Как она, блядь, как поется? Да чего ж ты была красива. Прям Зыкина, блядь. Ой, прости, господи. Всем хорошего дня. Ну, всего лишь бутылочка пива, селедка, сыр, хлеб, яйца, кувшинки, блядь, лодочка плывет какая-то. Доброе утро. Ну все, всем хорошего вечера.